Здравствуйте, с вами вновь Олег Загребельный, Спина справа ТВ, Киев. Наперсточные схемы лихих 90-х годов сегодня лихо перекочевали в современную экономику Украины. Для реализации сегодняшней экономики Украины, хорошо отработанных на толк, кучках и вокзалах постсоветского дикого рынка наперсточных схем, необходимы все те же элементы, что использовались криминальными талантами 90 -х. А именно, первое, это картонка или фанерка. Для современных наперсточников от экономики это территория Украины. Второе, это сами наперстки. В нашем случае Национальный банк Украины, курс доллара и, собственно говоря, сам товар. Будь то то ли гречка, то ли капуста, то ли бензин. Так как принцип действия такой схемы и сегодня не изменится, то, разумеется, к ней необходимо привлечь и лоха. Сегодняшние наперсточники от экономики за лоха имеют народ Украины. Для того, чтобы схема заработала и начала приносить фантастическую прибыль, просто необходим еще один важнейший элемент этой схемы. Это шарик. В нашем случае в этой схеме шариком является кредит Международного валютного фонда. Без этого шарика можно было бы и обойтись. Но у народа, в нашем случае у лоха, все более-менее ценное эти же наперсточники отобрали еще в тех романтических 90-х. Поэтому этому плоху, то есть народу, и надо всучить этот шарик который этот народ в нашем случае и будет искать-искать, и никогда больше его не найдет. Коротко давайте рассмотрим, как же работает такая наперсточная схема в сегодняшней экономике современной Украины. В результате управления экономикой в ручном режиме, жесткой вертикали и несложных манипуляций ручного регулирования цен на практически любой товар, Цена в гривнах на этот товар увеличивается в 2-3 раза. А в случае к примеру, с гречкой в 4-5. И теперь, к примеру, 1000 тонн гречки при цене 6-7 гривен за килограмм приносили монополисту около миллиона долларов. То теперь в результате ловкости ручных манипуляций с ее ценой эта же гречка продается в среднем по 30 гривен за килограмм. А значит, этот же самый объем гречки приносит уже 4-5 миллионов долларов. Курс доллара на протяжении всего этого времени не растет, а иногда даже снижается. Аргумент на первый взгляд, говорящий о серьезнейших экономических достижениях правительства. В чем с экрана телевизора и пытаются нас с вами убедить его члены. Трудно. Трудно не согласиться с таким явно глубоким позитивным утверждением. Но на то она и наперсточная схема, чтобы на первый же взгляд казаться выгодной и справедливой для лоха. Пардон, в нашем случае для народа. Третье. Так, как за счет, так за счет чего же держится курс доллара в этой схеме? Откуда же в стране столько долларов, что при всеобщем росте цены в гривне на абсолютно все товары цена на самый ценный товар в нашей стране на доллар не растет и курс стабилен более года. Глупо было бы предполагать, что так много долларов привезли нам за Глупо было бы предположить, что в условиях всеобщей нестабильности упал спрос на доллар, ведь валютные Выплаты по валютным кредитам никто не отменял. Очевидно, что поддержание постоянного курса доллара в условиях всеобщего подорожания товаров и услуг возможно только при постоянных валютных интервенциях Национального банка. На межбанковский валютный рынок такие интервенции вероятнее всего осуществляются как раз за счет кредита Международного валютного фонда. Других очевидных источников долларов в стране явно нет. Нет глобальных инвестиций в экономику от зарубежных инвесторов, нет роста экспорта в стране. Таким образом, весь этот кредит просто перетекает в цену товара, цена в гривнах за который искусственно поднята то ли с помощью пошлин, то ли с помощью квот, то ли с помощью акциза. В общем, как поднять цену на будь какой товар монополиста, это уже ловкость рук, так необходимая в любой надежной схеме. Разумеется, что все это благополучие со стабильным долларом будет длиться до тех пор, пока весь шарик, то есть весь кредит Международного валютного фонда не перетечет в цену товара. И как только Национальный банк как только Национального банка не будет чем поддерживать искусственно дешевый доллар, то сразу же нас ожидает гиперинфляция. Так еще недавно сказочно стабильно гнили. Разумеется, все это быстренько спишут на молодого и неопытного главу Национального банка Украины, который тоже же имеет право на ошибку. Мол, все же мы люди и надо жму, чуть пожурив, пожалеть молоденького, но очень перспективного банкира. Да еще и случайно, как оказалось, друга детства сына президента. Ну а мы с вами, народ Украины, наши дети, наши внуки, но в нашем-то случае лохи, будет этот шарик кредит МВФ с процентами возвращать Международному валютному фонду. Где в это время будут наши сегодняшние каталы и их отброски? Остается только догадываться. Но явно не обанкротившийся и обложенный кредитными долгами нынешней Украины. Вот вам, братья казацкого рода, и цена сегодняшней стабильной гривны. Вот вам, братья, и реформы от профессионалов на персточных схем. Так как же нам доказать, что мы, братья казацкого рода, а не лохи при вазе. До свидания. С вами Мыслил головным мозгом Олег Загребели, спина справа ТВ Киев.